Зовут меня Александр Прудько. Я город, с города Черкасы, э, пастырь церкви, вот, медик э, по образованию, фельдшер. Закончил когда-то давно Киевское медицинское училище, военный фельдшер. Вот, и в армии служил в том же в том же духе, в том, в том же призвании. Что побуждает стать капелланом, что побуждило, ну, острая нужда я вижу как бы нужду то что это нужно нужна и духовная нужна и материальная и моральная поддержка ребят вот и ну, явно не хватает этого института у нас нет вот ну это так вот фактор, а меня внутри, ну конечно образование подталкивает, что, так как я богословский имею образование, сам священнослужитель, медицинское образование, это все куча, вот оно и дает такой вот результат по капелланству, что можно так сказать интересного. Ну, в принципе, сама по, сама по собой, но это не работа. Работа за работу деньги платят, самослужение. Капелланам оно под, подразумевает как бы, общение, и это, это интересно. С многими людьми, многие в разных ситуациях, это очень интересно. Скажите, пожалуйста, с какими трудностями вы столкнулись перед тем, как принять такое решение? Какие были препятствия, страхи, ситуации, обстоятельства? Ну, как бы. Э -э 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 трудностей страхов не было э -э трудности были как бы ну семья не совсем понимает я не совсем понимает это друзья не совсем понимают то есть как бы ну, мы в кругу моих друзей не очень принято кататься там в зону а что то что-то делать как бы как бы так э -э -э непонимание непонимание это трудности страхов как такового страха как бы и не было Единственное, конечно, есть волнение, когда едешь, понимаешь, когда что-то стреляет, напряженка. Ну, надо сказать, как-то так складывается, как только заезжаешь в зону, а то вот, как бы страхи куда-то уходят. Пока едешь, пока есть. Приезжаешь, все уже куда-то уходит. И, ну, так оно движется. Ну, я, в принципе, еще с Майдана этим занимаюсь. Еще на Майдане был участником этих событий, и как медики, как священнослужитель, потому как бы это продолжается, это как уже, я не знаю, как второй образ жизни. Что бы вы могли пожелать тем людям, у которых сердца горят, есть желание в сердце, но не хватает последнего какого-то ключевого момента принять решение и пойти дальше, переступить этот порог? Что бы вы могли бы им пожелать? Ну, то, что пожелать, я как священнослужитель, я сразу же желаю, чтобы каждый имел откровение от Господа. Ехать в зону АТО, работать с людьми, израненными, измученными людьми, с э, травматическими и с семьями, и с детьми, с беженцами, на это надо призвание. Это просто так, вот я хочу, этого мало. Это я, могу ли я, хочу ли я? И как на это Бог смотрит, потому что тут надо откровение. Я. Когда еду в зону, то я вообще никого с собой не беру. У меня только водитель. Ну, без него я просто не могу ехать. Я на Майдане никогда никого не звал с собой. Потому что, ну, это ответственность. И отвечать за себя, и отвечать за кого-то, это большая разница. И если я понимаю, куда я иду, я не совсем уверен, что человек, которому интересно, понимает, куда он едет, и чем он будет заниматься, с чем он столкнется. А сталкиваться, ну... Не хочется сильно распространяться, но сталкиваться приходится с, ну, с очень большими разными и разными, и трудными людьми и обстоятельствами. И вопрос такой. Самый яркий случай, где вы реально видели присутствие Божье и Божьи переживания именно в зоне АТО? Ну, я так вот сказать, чтобы там был в таких-то супер боевых действиях, я не был. То, что я видел, вот как-то так складывается. Вот приезжаем в одно место, в другое, в третье. Вот все хорошо, поговорили, повечерили там, все пообщались, переночевали, отъезжаем, и звонок оттуда, начался обстрел. То есть как-то вот, знаете, Бог хранит. У меня уже ребята, с которыми я езжу, вот, они меня просто зовут говорят ну, они мне кличку ну, кличку позывной дали батюшка говорят батюшка поехали потому что ну без тебя плохо и это, ну как то вот, это заметно потому что то машина сгорит то, то под обстреле то в аварии просто аварийность то просто на дороге поломается вот как то бог всегда ведет то есть бог бог заинтересован вот именно в этом движении чтобы э, мы, мы ездили туда вот с этой духовной помощью